шел я днем, и шел я ночью. От дождя устал, короче. О, еда. Обожаю жареных улиток. Сейчас возьму ее и ням-ням-ням. Все, только панцирь остался. Так. Кажется, за мной кто-то следит. А, вот и убежище для ночлега. Нормально, все, буду тут ночевать. Так, все-таки за мной кто-то следит. А, не, показалось, лучше тут переночую. Так, вроде мост надежный, несмотря на то, что эта доска проваливается. О, джунглевый биом. Так, ну... Мне кажется, что тут никого нету все-таки. Пойду-ка я обратно, но сейчас еще чуть-чуть постою. Вот. Еще чуть-чуть постою, если никого не увижу, пойду в свое дупло или в шалашик. Не знаю даже.